Кто там притаился? А? Кто это там притаился? Улыбака мой сладкий. Знаете, зачем он там притаился? А вон там клубочки я положила. Буля делает вид, что ему ничего не надо, он просто лежит, отдыхает. А сам уже нацелился на клубочки. Кто у нас главный по клубочкам? Булька. Вот он, маленький Булька.